Скажи, ты видел лес зимой, когда звезда над головой в морозном воздухе мигает и бледным светом заливает его луна ночной порой? В каком-то сказочном мерцании, искрясь в волшебном одеянии, как заколдован он стоит, хрустальным инеем укрыт. Как шлемы витязей былинных застыли острые вершины. В морозной, гулкой тишине лесные звуки слышны мне. Вот, тяжким льдом обремененный, стрельнул сучок переломленный, и долго иней опадая, сверкал, кристаллами играя. Вот с легким шумом снег сорвался, и в лунном свете он казался густым, серебряным дождем. Вдруг скрипнул наст по чьим-то шагом, ай, пронзая сердце, будто шпагой. В тени, за елью, чуть дрожа, мне чьи-то чудятся глаза. Рукой костлявую хватая, за ноги что-то мне цепляет. И я лечу, как в детском сне, на страха глупого волне.